Ну, скажем так, смотри, оно должно быть у США, но я так понимаю, первый раз сталкиваются с такой проблемой, она не проверенная. Тут семерка, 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 семерка пика падает, девятка пика, десятки выпали, она есть, но она не проверенная. То есть такая ситуация просто произошла первый раз, считай. От така прям, що да? тут ракету запустили між Та і, до речі, ти про це попереджала. Ми одноразово в наших інтерв'ю говорила про те, що відбудеться такий обстріл. Ми побачимо те, чим ще до цього не стріляли. Ну там, да, там падало, я пам'ятаю, на початку декабря. падало, що буде щось нове, Там карта шута. Я да, що буде що всі обосруться і якийсь обстріл, непонятно, що ну... обстріляли в кінці ноября. Окей, там воно здвинулось немножко. Но не стоит как бы зараз забувати про початок декабря. Значить, все-таки, в началі декабря, скоріш, вони і що будуть стрілять да? ракетою. Але я не думаю, що вони прямо по городам зараз будуть бити. Зараз почало з'являтися багато інформації про те, що ну, ми ж знаємо, що це є носієм ядерної зброї, саме ця ракета. Чи застосують вони саме її з ядерною зброєю, і чи можуть вони знищити повністю міста України або якесь конкретне місце України? Ну, я сумніваюся, що ми умремо в один день. все Давай так скажу. Я сумніваюся в этом. Я по картам глянемо звісно, але мене дуже сильно радує, карта Шута, вот яка падала. Да, понятно, що что что нове полетело, ясно, але да, карта Шута, я сейчас часто когда смотрю на цю ситуацію, карта Шута падає. Це карта шутки. Ну, то есть, да, они Блохо. провоцируют, они боятся. Ой, и не боятся, они хотят нас довести да, до того, чтобы мы боялись, чтобы страх был, чтобы мы испытывали страх. Эти заявления, вы не переживаете, я вас предупрежу, когда буду стрелять. Я просто реально вот думаю, вчера сижу, так, если бы я была Путиным, понятно, что я пошла повесилась бы, да, сразу, но если бы я вот была Путиным, например, мне было прикольней бы, чтобы люди мучались, боялись и обсирались, извините, или убить всех в один день. Ну, конечно же, по ним учились. Ну, конечно, от страха. И, конечно же, я бы хотела, да, вот, например, ну, если бы я Путиным была, еще раз говорю, у меня нет таких, как бы, такой расположенности к тирании, как у него, но если допустим, было бы я, допустим, была бы Путиным, мне было бы приятней видеть, как я порабощаю врагов, а не, типа, что они там все погибли в один день и все. Нет. Поработить. Я сомневаюсь, что он э, киданет ядерку и что Украина закончится в один день. Я очень в этом сомневаюсь. Я знаю, что если бы уже такое было, мне бы уже просто во сны, наверное, вот так вот меня... Типа, давай, уезжай отсюда! Уже прям, понимаешь, что делал бы? Да, вот элементарно, да? Что делал бы род мой со мной? Как бы они меня пинком под жопу бы с Украины? Что делала бы смерть? Что делал бы тот же дьявол, мёртвый и так далее? Я когда была на Байково пару дней назад, я себя чувствовала просто, ну вот очень спокойно себя чувствовала. То есть не было у меня какой-то, знаешь, там страха или что-то. Ну хотя вот да, когда эта ракета запустилась, у меня страх был. Это первый раз за год. Страх войны проявился. У меня такого раньше не было. Ну хорошо, давай еще спросим. Я, в принципе, сегодня уже смотрела по картам, но мой ответ не поменяется. Я не считаю, что они по городам сейчас прям стрелять этой ракетой. скажите, пожалуйста. Нет. Планирует ли Путин бить по городам именно этой ракетой? 4, 5, 5, 5, 5, 5. Ну, какого-то туз не выпал, хорошо уже. Он планирует нас запугивать просто этой ракетой. Ну да. Умрем ли мы от ядерки? Нет. <сих> такие вопросы, конечно, интересные сегодня. Я но... У нас такие испытания. Да, но он будет запускать эту ракету еще, да? Да, он будет, будет. Пустую. Шестерка пиковая пустую. тустуковый бег. Да, вот эта ракета пустая. Сегодня тоже смотрела, тоже Туспуковый с, Вальтом валетом, Пиковым выпал. Валет Пикова это пустота. Она пустая будет. Так, да, это все равно очень страшно, потому что очень богато писало Днепря. Запускать а... будет, он будет запускать, я сразу говорю, да. Но я пока сомневаюсь, что это будет... А что практики другие говорят? Они видят прям запуск по городам? Поки що цю, це питання ще не піднімало. Перше, з ким я про це говорю. Ми будемо обов'язково стежити за Конечно, цим питанням, да. передати його надалі, на грудень місяці, сподіватися, Конечно. що все буде. Обов'язково. Там і как раз, на грудень вже і падало, що вся басруса прям, да, що буде. Так. Надо грудень смотреть. Ноябрь, ні. Ну, Но, а хорошо, які у них цілі, в принципі, зараз цієї ракети? Що вони хочуть да, взагалі добитися чого? Запускають ракету. И не, не так. У них цели города уничтожить, стереть? Или у них сейчас цели больше стратегические какие-то? Или просто тренировки пока? Просто пока вообще без... Города. тренировки. да? Ну да, военные стратегические объекты. Король падал пиковый сразу. Что за городами? Что по городам? Ну, да, пугать. Понял, Пугать будет сейчас. Зараз застосування такої ракети по території України як змінить ставлення до нас і скоріш, давай не ставлення, а підтримку партнерів для України? Чи нарешті вони всі заворушаться і почнуть більше, значно більше допомагати? Ну, ти знаєш, може какая допомога бути. Сегодня, кстати, я смотрела этот вопрос, вот король пиковый падает, сегодня падал король мечей. То есть я еще такая сижу, думаю, так, я не поняла, ракеты обычно падать должны, да, какие-то помощь финансовая, а здесь падают люди военные. Я не знаю, тут то же самое по игральным картам выпало, король пиковый, то есть это люди военные, что-то будет, какая-то помощь, наверное, связана все-таки. И по дороге еще падала отшельник, это оккупированная территория, все-таки что связано с, может, дадут нам людей. Войска, Я не знаю, імна показують чітка війська. Тобто перший раз просто падає. Я удару на ну, буду... це. Це дуже добрі новини. Ми що все ж таки реалізують їх. А, давай зараз, все ж таки, те, що стосується деяких міст України, ми обіцяли подивитися зараз, скільки встигнемо, подивимось. Конотоп Сумська область а, дуже просить подивитися, що по обстрілах якою буде ситуація, якою якими будуть цілі. на топ. Сразу дама пиковая ведьма падает. Место видео Сразу в Центр. Центральный район должен быть. Я не знаю, не было в Кантопе ни разу. Центральный район и центральное кладбище. Какое самое основное кладбище есть? Вот ну, туда будет все лететь. Кстати, мне сегодня тоже ночью кладбище снилось. Что сейчас часто кладбище снится начало. почему Да. Саме відчуття, ну да. що прилетить в кладовище, чи тебе намагаються мертві попередити? Про а це? я не знаю, треба розібратися. Я думаю, це щось зв'язано з моїм, мабуть, по ній зовсім. То... Прильоти, не зовсім про прильоти, коротше. Мож, може, да, зі мною зв'язано з глобальним в плані, да, от, но не про прильоти точно. Я вспомню, я скажу потім, не знаю, треба вспомнити сон. По Конотопу ще є що додати чи ні центральне, центральні райони должны бути центральне як та клабіч основної саме в ту сторону ракети літати будуть а, давай, Херсон, подивимося теж дуже просили що там по обстрілах. Дом жилой какой-то должен быть. Семерочка падает. Я думаю, что знаю, что все-таки близко к базару, к этому снова. У них почему-то по локации, я не знаю, базар, который уже обстреливали 350 раз, вот. Семерочка падает. Я про номер дома спрашу, спросила. Давай Харьков тоже подивимося. Кстати, на Харьков в ближайшее время прилететь должно по вокзалу или по автовокзалу, потому что тут по три шестерки, четыре шестерки выпало, четыре шестерки, четыре шестерки это движение, дорога, то есть это вокзалы, автовокзалы и так далее, видишь? Вот, причем прилетит конкретно туз, пинта, туз, туз пиковый падает, прям разрушение возле торгового центра какого-то. Вокзал или автовокзал, что у них там торговый центр показывает. Я думаю, это все-таки. Давайте так, и вокзал, и автовокзал. Что я загадала, чтобы десятка выпала, десятка и туда, и туда выпала. И на авто необычный вокзал, с поездами которые. Давай, Миколаев, посмотрим, якою будет ситуация тут. А, мисс Карада должна быть десяточкой, король пиковый сразу. Или военная администрация, или мисс Карада. Не знаю, что у них там в центре должно быть. Вот. Видишь, падает. Да, что они? Я думаю, что мне почему-то опять сразу ова это или что. Туда уже просто были когда-то летела. Я сразу почему-то вспоминаю. Кстати, куда делся он? Учильник ова, как я его я забыла. Ким, где он делся? Так, Та про него очень давно начала. Я что-то сразу про него подумала, вот король Пикова просто выпал. Куда он делся, непонятно. А, давай «Кривый рих». Дом жилой. Жилые дома падают. Три, причем десяточки, три выпало. Уже прилетала сюда, вот успеха выпадает. А номер домов. Дома и развязка сразу идет. Развязка, дома, семерки выпали по домам. Ну, тоже видишь, падают иногда типа цифры, получается. Допустим, если я говорю там три-четыре, девочка сегодня писала, что прилетела во двор, там где садик, типа три -4, 4 номер было, и что, типа, то, вот все, но видишь, как падает. Тут выпало семь, шесть, семь, семерка, семерка, шестерка. Я думаю, что там дома, короче, какая-то развязка транспортная должна быть. Потому что здесь, получается, между домами шестерка падает. Или какой-то, знаешь, как может дома стоят, и какой-то вот как выезд по кругу идет. Типа вот, вот как-то вот что-то вот такое. Дома жилые.